Дорогие друзья, сегодня мы сделаем с вами общий расклад на 4 позиции. Первая, вторая, третья и четвертая. Посмотрим, что же между вами и загаданным человеком. Итак, выбирайте свою колоду. Я начинаю с первой. И мы смотрим. Так, что же между вами? Вы знаете, между вами борьба. Каждый старается перетянуть одеяло на себя. Каждый борется за свою правду. Давайте посмотрим, что делаете вы. За что боретесь вы. Вы знаете, вы хотите семью, вы хотите семейных отношений, вы хотите рожать детей, вы хотите варить борщи, вы хотите ходить в гости на Новый год, да, вот на семейные праздники. В общем, вы хотите семью. А чего же хочет ваш партнер? Король жезлов, он хочет страсти. Вы знаете, скорее всего, человек, он не отрицает того, что между вами будет семья, родите вы детей, будете ходить по выходным в гости, да, но у него, вероятно, есть какие-то другие цели. Например, он хочет сначала построить большой дом. Давайте посмотрим, какие у него здесь цели. Но в данном случае здесь страсть. Здесь в первую очередь он видит в вас предмет, объект, точнее, вожделения. Он вас буквально вот хочет насладиться вами. Он говорит: подожди, давай пока не будем спешить с рождением детей. Я еще не насладился тобой сам. Что у него за цели? Какие у него цели? Паж кубков, да, любовь. Он еще сам ребенок. И он не насладился вами в полной мере. Он говорит: подожди, а что будет потом? Что, ну-ка, с его стороны, что будет потом? Что он потом вам скажет? Правосудие, справедливость. Вы знаете, с одной стороны, он делает все правильно. Он считает, что конфетный-букетный период, который есть между вами, он должен еще немножечко продлиться. Он должен еще немножечко продолжаться. И здесь не нужно спешить, скорее обвешать себя вот этими заботами, какими-то там обязательствами. Здесь нужно сейчас наслаждаться чувствами. А потом, когда вы насладитесь чувствами, когда вы устанете от свиданий, от романтики, когда вы построите дом, купите достаточное количество машин, посетите мир, он здесь примет справедливое решение узаконить ваши отношения и именно родить детей, вот сделать все, как вы хотите. Давайте посмотрим, какие же все-таки перспективы здесь у вас. Какие у вас перспективы с загаданным человеком? Обнуление, здесь выход на новый уровень. Полная трансформация будет. Рыцарь чаш, рыцарь кубков. Да, вы знаете, здесь действительно человек вас любит. Но что же в итоге-то между вами? Рыцарь жезлов. Да, совершенно верно. Но здесь человек хочет идти по своему сценарию. Вы торопитесь создать семью, вы торопитесь родить детей. А он несколько, так скажем, эгоистичен. Хотя здесь не столько эгоизм, сколько здравый смысл у него, здравый рассудок присутствует. Он хочет любви, он хочет наслаждений, где-то плотских утех, где-то наслаждение тем, что вы не сможете потом себе позволить, когда будете семейными людьми. Но на перспективу, у вас обновление. Если вы ваши отношения не испортите, если вот эта вот борьба не приведет вас к войне, то у вас будет обнуление, будет трансформация с чувствами. Ваш мужчина к вам придет и скажет: все, я принял решение идти с тобой дальше. Давай, мне надоели вот эти гулянки, мне надоела романтика, хочу семью. Благодарю вас, первая позиция. Так, идем ко второй позиции. Что между вами, вторая позиция? Что же между двоечками у нас? Что между вами, двоечки? Так, здесь воспитательный процесс идет. Здесь Пигмалион лепит Галатею. Здесь стараетесь вы найти какие-то компромиссы. Чего же хотите вы? Вы хотите любви, вы хотите романтики. А чего же хочет он? Чего хочет ваш партнер? Партнер хочет двигаться вперед.
Вы знаете, в принципе, желания ваши совпадают. И здесь, скорее всего, вы дополняете друг друга. И здесь, скорее всего, вы насыщаете друг друга тем, вот вы знаете, как черное и белое, как инь-янь. Здесь вы наполняете друг друга тем, чего вам не хватает. Чего вы еще хотите от партнера? Вы хотите от него больше эмоций, вы хотите от него больше любви. Скорее всего, вы здесь слишком разные, да, вот черненький и беленький. А чего хочет он? Он хочет двигаться вперед. Смотрите, здесь позиция несколько отличается, вот несколько противоположная первой. Здесь, скорее всего, девочка романтична, женщина романтична и хочет вот каких-то эмоций, хочет, чтобы ее баловали, хочет, чтобы ее любили. А мужчина здесь стремится идти вперед, да, вот создавать такой быт, реализовывать какие-то планы и проекты, причем он здесь готов так быстро двигаться и достаточно уверенно хочет идти. Здесь, скорее всего, долго-долго стоял на месте и теперь принял решение: все, надоело мне стоять, я пойду дальше. Что еще между вами? Вы знаете, и вот благодаря тому, и несмотря на то, что... Ой, прекрасная карта. Несмотря на то, что вы достаточно разные, да, вы как лед и пламень, у вас здесь очень хорошие шансы на взаимодействие. Вы здесь дополняете друг друга. Вы здесь очень хорошо насыщаете друг друга тем, чего вам не хватает. Вам не хватает энергии, он вам ее дает. Ему не хватает спокойствия, гармонии, вы ему ее даете. И смотрите, здесь, да, здесь выход на новый уровень, обновление тоже. Вы подошли к какому-то рубежу, да, вы пришли к тому, чтобы, смотрите, иерофант, тоже, если еще не узаконили свои отношения, то стоите на пороге законного брака. И здесь, смотрите, все, что вы делали ранее, да, даже если вы совершали ошибки, вы их совершали не зря, потому что эти ошибки вас чему-то научили, они стали вашими ценными уроками. И теперь вы можете с удовольствием наслаждаться тем, что вы получили. Благодаря тем ошибкам, где-то вы оступались, где-то вы падали, поднимались, вы оказывали поддержку и взаимодействие друг другу. И благодаря этому вы поняли, что лучших партнеров для друга не сыскать. Поэтому, да, здесь можно... Давайте совет вам посмотрим. Что? Идите вперед, оставляйте позади все былое, все плохое. Да, совершенно верно. Идите к своей цели. Но здесь, смотрите, здесь есть какая-то еще неопределенность. Здесь все-таки, несмотря на то, что вы стоите на пороге обнуления, здесь есть какие-то моменты, которые нужно будет решать по ходу. Здесь пустая карта, здесь есть какие-то неопределенные моменты, но вам нужно понять, что все плохое нужно оставлять позади и идти вперед, идти дальше. Обязательно тропа у вас, дорога возникнет под ногами идущего. Благодарю вас, двоечки, благодарю вторую позицию. Идем к троечкам, идем к третьей позиции. Что между вами? Третья позиция. Троечки. Что между вами? Между вами работа. Смотрите, не исключено, что загадали коллегу по работе, загадали того, с кем у вас какой-то общий проект, какое-то сотрудничество. Либо сейчас идет плотная такая прочная работа над отношениями, притирки, уступки, понимание партнера. Итак, что с вашей стороны? С вашей стороны какие-то тайны. А что вы скрываете? Скрываете. Вы знаете, вы еще не решили, как двигаться дальше в этих отношениях. Вы еще не решили, кем для вас является этот человек. Возможно, вы не можете отпустить что-то прошлое, вы не можете перерезать пуповину, вы не можете решить, по какой дороге вам дальше идти, вообще даже в каком формате. Здесь вот если вы коллеги, то, возможно, очень долго общаетесь на дружеской ноте и не понимаете, кто же, есть ли симпатия на самом деле или нет, кто я для этого человека, не понимаю, что делать дальше. А что человек хочет здесь?
И здесь человек тоже выбирает, и он тоже не понимает, кем он для вас приходится, он не понимает, как вы его воспринимаете. Здесь, возможно, выбирает, да, смотрит, ждет, наблюдает. Здесь выбирает между вами и кем-то еще. Ну-ка, а здесь есть третьи-то лица? Или вы просто не можете определиться в отношениях? Здесь, скорее всего, вы не поймете, зависшая ситуация, и вы не поймете, как двигаться дальше. Здесь вы присматриваетесь, здесь вы какие-то подковерные игры ведете, да, то есть не показываете истинного отношения своего к партнеру. Но здесь, смотрите, здесь может поменяться ситуация. И для того, чтобы между вами что-то прояснилось, чтобы все-таки разрубить этот Гордиев узел, потому что такое ощущение, что здесь идет стрельба глазами, что у вас, что у него. И вы не можете понять, как же вы, вот кто же я для этого человека. И то же самое не может понять он. Здесь нужны перемены, здесь нужно перестать ходить по кругу, здесь нужно перестать хитрить, как-то вот юлить. Что здесь нужно сделать вам? Король жезлов. Смотрите, ну здесь все-таки действовать должен мужчина, но этому мужчине можно подать какой-то знак. Здесь можно перестать юлить для того, чтобы ситуация между вами прояснилась. А шансы-то есть у вас вообще на любовь, на романтику? Потому что, да, однозначно карта Иерофант. Здесь, знаете, может быть, что кто-то из вас в браке. Вот если кто-то из вас в законном браке, то этот брак останется нерушим. Здесь так и останется у вас стрельба глазами, либо нужно будет разводиться, одни семьи рушить, другие строить. Но если вы оба свободны, то здесь и рамки будут разрушены, и через вот эту борьбу, потому что идет такое ощущение, что вот борьба чувств и разума. Хочу одного, но не могу себе позволить, потому что не понимаю, и всю голову уже сломали, и один, и другой, куда же двигаться дальше. Но здесь шансы на отношения, даже на семейные отношения есть. Благодарю вас, троечки. И четвертая позиция, что же между вами, четверочки? Что между вами, четвертая позиция? Между вами чувства, рыцарь кубков. Между вами любовь, причем один из вас эту любовь очень так хорошо проявляет, выражает. Что с вашей стороны? А вы не знаете, что вам делать. А почему вы не знаете, что вам делать? Королева Пентаклей, скорее всего, либо вы в браке. Королева Пентаклей — это замужняя женщина, это женщина не свободная. Здесь, скорее всего, смотрят несвободные женщины. А что же партнер? А партнер готов все менять. Он увидел вас и сказал: все, это то, что мне нужно. И вот он приходит к вам со своими чувствами, приходит к вам со своими эмоциями, говорит: вот он я, обрати на меня внимание, да. И готов вам предложить и руку, и сердце, и счастье. Но здесь раздумываете вы, здесь вы не свободны. Здесь вы не свободны, здесь вы боитесь. Либо, знаете, вот если свободны, здесь боитесь отпустить вот эту стабильность. Либо вы мама, да, уже, и королева Пентаклей вообще вот мать-жена. И здесь вы не представляете, как вы, будучи вот в нынешнем в своем статусе, либо матери, либо супруги, вступите в отношения с кем-то другим. А что же здесь вам нужно делать? Что вам нужно делать? Какой вам совет? Король Пентаклей, смотрите, но если вы в отношениях, да, с мужчиной, то здесь вам так и нужно оставаться вот в тех отношениях, в которых вы есть. Если вы не в отношениях, то вот этот человек, который к вам проявляется, он вполне может стать вам партнером. Смотрите, по вашей ситуации, для свободных это очень хороший шанс, чтобы построить такие прочные отношения, потому что, смотрите, выходит король и королева Пентаклей, это пара. Если вы свободны и сомневаетесь, не сомневайтесь, это ваш человек. Если не свободны, то сидите ровно в тех отношениях, в которых вы есть. И что же здесь в результате? Давайте для тех, кто свободен. Для тех, кто свободен, что в результате? Здесь очень хорошие шансы. Здесь вот еще немножечко посидите.
Посидите, понаблюдайте за тем, что делает для вас человек. Причем его поступки для вас будут приятны, вы будете наслаждаться ими, вы будете получать от них удовольствие. И вы выйдете в новый этап, вы обнулитесь, да, здесь новое начало, но знаете, здесь будьте готовы к трудностям, потому что трудности здесь будут, но это нормальные трудности, которые связаны с любым новым началом. Что бы вы ни начинали, эти трудности будут вас, ну, так скажем, сопровождать на начале, на этапе чего-то нового, поэтому здесь не бойтесь. Что же по итогу здесь в отношениях у тех, кто свободен? Здесь тоже может быть брак, четвертый старший аркан, император, да, то есть те, кто замужем, те останутся при муже. Те, кто не замужем, простите, тем вот тот мужчина, который проявляется, он станет императором, станет вашим супругом. Поэтому не бойтесь, все здесь будет хорошо. Благодарю вас, четвертая позиция. Благодарю всех, кто смотрел сегодняшнее видео. Подписывайтесь, ставьте лайки, комментарии, пишите, у кого как отыгралось. Жду вас в новых своих видео. Всего доброго.